good life. Просто рисовать. Играть и заниматься занятиями. Я рисую других роботов. И я немножко играю и рисую. Иногда-то строю. И мы еще мы играемся с улитками. И еще мы играемся с червяками. С бабочками. Моя мама, короче, хочет машинку, и я рисую. Она сказала, что типа, Алин, ты можешь мне нарисовать машину, чтобы я выбрал, какую мне надо машину? Я люблю рисовать в садике, играть. И еще играть с Евой. И еще с Евой играть. Машинки. Тюмба, тюмба. Тимоша рисует сегодня машины. Эй, а чем мы занимались? Мы занимаемся поделками, стройками, рисунками. У меня карта. У меня есть ваша карточка. Маша продавец, я покупатель. Хоть у нас и большие ссоры, но мы все равно меримся и дальше играем. Яна нечаянно задела. Зачем ты на нее кричишь? Смотри, ты ей тоже сделала неприятно. Она же не видела, куда бежала. Ева, вот ты сама ответила на свой вопрос. Она же не видела, куда бежала. Посмотри на Ульяну. Она расстроена. Ну посмотри, Ева. Обернись. Тебе не жалко Улю? Ева, ты же добрая девочка. Что? Уля. Смотрите друг друга. Посмотрите друг друга. Какая эмоция лучше, а? Эх, вы эти делки мои. А, идите, играйте. And he says, I wish that I could be like the cool kids. Cause all the cool kids, they seem to fit in. Wish мне нравится вот такая собачка. Они любят кушать травку. Очень весело играть и ухаживать за ними. А хочу бы себе крокодил бы завела. Я строил зданий, это грузовик. Рисовать мы очень любим, да. Мы даем зубными докторами. Ага. Это штука шариков. И шашки. Любимая игрушка – это моя лиса. У меня коровка любимая. А у меня зомби. Ну, клину готовы, чтобы... А мы ее будем продавать. Нет, хлеб мы не будем продавать. Клину, а вы зато клину готовили. Ага, очень вкусно. Wish that I could be like the cool kids. Cause all the cool kids, they seem to fit in. Wish that I could be like the cool kids. Здравствуйте! Здравствуйте! Помахали мне. Здравствуйте! Молодцы! До, ре, ми, фа, соля, си, до, си, ля, соль.
Машей, Лизой и Дашей. Уля, Злата и Женя. По садику я буду скучать по Анне Викторовне. И еще буду скучать по Ольге Сергеевне. Мы же по Медведеву. И по Ульяне. По Максиму. По Анне Викторовне, Ольге Сергеевне. По всем ребятам. По Елене Анатольевне. И по саду. По Ольге Сергеевне, Анне Викторовне. По своим всем воспитателям. По Ксюше. Я бы по Ксюше скучала. Я по Ире. И по воспитателям больше всего бы скучали. По Ольге Сергеевне, Анне Викторовне. И по всем детям. Я хочу, чтобы в садике, чтобы все наши воспитатели, которые ухаживали, нас вспоминали.